Всем доброго времени суток! Рады всех снова видеть на нашем канале, где мы ищем для вас замечательные товары с AliExpress. Сегодня у нас на обзоре этот замечательный товар по очень приятной цене. Качество товара отменное, множество положительных отзывов, и выглядит он на все 100%. И самое главное, это быстрая доставка и низкая цена. И не забывайте, что цена может быть еще ниже, если при покупках использовать кэшбэк. Если вам понравился товар, то ссылки на него и на лучший кэшбэк-сервис вы найдете в описании под видео. Всем хорошего настроения, увидимся в следующих видео.